Он говорит, пошел. Пошел? Нет. Он еще так встал. Смотри, Он папа. им говорит, уходите, я за себя не отвечаю. О, как далеко. Хватит О, ты. побежал отец один. Шапка у него А, улетела. шапка. Блин, хватит над людьми издеваться так-то. Тут стоит как пьяный около столба. Рукой машет, идите сюда, говорит. Кошмар, ребенок там маленький. Смотри, этот худой его вообще просто сносит. Вот мне кажется, если я там буду, я буду точно так же стоять. На улице скользкая, Смотри, вообще смотри, жесть. по асфальту идет дядька. Ребенка тащит с женой. Кошмар. На машину прям сейчас. Остановитесь вы кто-нибудь, довезите ее, мое. Да всем пофиг, все по своим делам куда-то. Этот дрищ, блин, так и пройти не может. Кому он машет? Машину поймать хочет? Он мне стопудово, был бы у нас звук с улицы, он бы там орал, мне кажется. Help! Так орёт. Help me! Причем матом. Он отцепится, нет от столба когда-нибудь. Мне кажется, он сейчас так свою жену проклинает. Что ты меня не кормишь? Меня ветром сдувает. Ну давай уже иди, ты так смешно падаешь. Он машет, машину ловит. Или говорит, проезжай. А, не, он показывает, проезжай. Все под контролем. Я себя Стоп, не держу. упадет. Я его держу. Проезжайте. Смотри, второй, что? Да я сам справлюсь, Они иди. сели, просто сели. Кошмар, ребенок бедный. Смотри, сейчас два чувака. Упал. Все, эти прошли. Ну, эти три, блин, сейчас. Двое остались, смотри. Раз. Вот даже на асфальтике давно. Слушайте, нас кто-нибудь спалит, что мы снимаем, морду набьют, когда мы выйдем. Ну, свет выключить. Хоп, побежал. Убежал. Молодец.